На инопланетном орбитальном корабле. Это мое решение, как главнокомандующего. Это безнадежно. Ураган уничтожит наш корабль. Я не отменю завоевание Земли. Но почему? Планета Годем погибла. Теперь Земля наш дом. Но почему именно Земля? Найдутся другие планеты. Нет, именно Земля. Какая причина заставляет остаться именно здесь? Это мое дело, Хеглер. А твое дело сейчас — это ремонтный отсек. Да, повелитель. Командир, ураган и 3 крейсера собираются нас атаковать. Как, они уже здесь? Ураган, твой час настал. Наша Земля столь прекрасна. Даже одного взгляда достаточно, чтобы понять, за что сражаемся. Приступаем к атаке. Миширо, проверь связь с крейсерами и сверь координаты. Да, командир. Вызывает ураган. Прием, проверка связи. Крейсер номер 1, связь в порядке. Крейсер номер 2, связь в порядке. Крейсер номер 3, связь в порядке. Пункт номер 9, связь в порядке. Командир, крейсера эскорта подтверждают громкую и четкую связь, как и пункт номер 9. Хорошо. Скоро покинем зону низкой околоземной орбиты, командир. Капитан, мы в космосе. Крейсер 1, выход в космос подтверждаю. Крейсер номер 2, выход в космос подтверждаю. Крейсер номер 3, выход в космос подтверждаю. Инопланетный космический флот атакует. Всем кораблям приготовиться к перехвату противника. Приказ понял, командир. Нанесем удар противнику на его территории. Я могу наводить ракеты, командир. Кей? Даже не предполагал, что ты здесь. Прошу прощения, командир, но я тоже хочу сражаться с пришельцами. Хорошо, зачислено в наводчики.
Командир, все корабли готовы к бою. Открыть летные палубы. Всем космолетам приготовиться к вылету. Ты попался, ураган. Покинув зону боевых действий на Земле, ты проник в космос, где у нас преимущество. Высшее командование флотом Годема непобедимо. Надеюсь, вы правы, ваше превосходительство. Ты сомневаешься в нашей силе, полковник Юргенс? Я лишь хотел сказать, что ураган — это настоящая катастрофа. Все методы борьбы с ним не дали результата. Наши лучшие командиры уже погибли, а оставшиеся экипажи не имеют достаточного боевого опыта. Доминго, надеюсь, ты наблюдаешь. Сейчас мы отомстим за твою гибель. Приступаем. Космолеты нанесли врагу мощнейший удар. Теперь наша очередь. Кей, ты готова? Да, командир. Вражеское подкрепление. Настало время использовать антипротонную пушку. Если мы будем обездвижены 10 минут, собирая энергию, пришельцы нас уничтожат. У нас новая силовая установка. И теперь времени потребуется значительно меньше. Теперь применять это оружие значительно проще. Приготовиться к залпу антипротонной пушкой. Всем кораблям покинуть зону поражения. Занять позиции позади урагана. Только не это. Этот подбитый крейсер протаранит ураган до залпа антипротонной пушкой. Космический крейсер 2, перехват вражеского корабля. Мицукура! Активировать антипротонную пушку. Антипротонный заряд готов. Заряд готов. Импульсно-поляризационный излучатель готов. Излучатель готов. Нацелить антипротонную пушку. Антипротонная пушка нацелена. Начат финальный отсчет. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Огонь!
Ураган уничтожил вражеский флот. «724 километра до орбитального корабля пришельцев. Подойти к орбитальному кораблю на расстояние применения антипротонной пушки». «Да, командир». «Полный вперед». «Есть полный вперед». Вызывает пункт номер 9. Капитан, только что доктор Арну сообщила, что к вашим сыновьям вернется память. Они еще под наркозом, но прогноз проведенной операции хороший. Благодарю. Пожалуйста, передайте мои поздравления и благодарность докторам Арну и Сакурамаши. Конечно. А вы передайте Кей эту хорошую новость. Кей? Ирага, что делает Кей у тебя на корабле? Кей оказывает значительную помощь. Это было мое решение. Я не могла остаться в стороне и наблюдать. Я должна сражаться. Кей, ты должна была быть вместе с братьями и помогать докторам Арну и Сакурамаши в пункте номер 9. Да, знаю. Почему ты их оставила? Когда я узнала, что Доминго погиб на задании, я поняла, что мое место здесь. Кей, ты осознаешь, что сделала то же самое, что когда-то сделал твой отец? Что сделал отец? Да, принес в жертву свои чувства ради выполнения общественного долга. Тамаца и Рио, я оставила вас, как когда-то оставил нас отец, ради важного задания. Он помогал создавать ураган. Вы остаетесь одни на базе номер 9, потому что для вашего отца и для меня спасение Земли – более важная задача. Капитан, простите. Ладно, Кей, я понимаю. В чем дело? Где еще подкрепление? Весь летный и десантный состав уничтожен. Уничтожен? Что за бред? Где резервы? Где второй, третий, четвертый космический флот? Остался только флагман Хеглера. Как же так? Значит, ты, Юргенс и Хеглер отправляетесь уничтожать ураган. Ваше превосходительство, этого не будет. Что? Мой корабль не выступит против урагана, который сражается за спасение своей планеты. Расстояние 9 километров до орбитального корабля. Хорошо, антипротонной пушкой огонь. Антипротонной пушкой огонь. Странно. Инопланетяне не отвечают, капитан. Командующий Хеглер. Пробита внешняя обшивка, и ваши предположения оказались верными. Этого я и опасался. Юргенс, посмотри, не остался ли кто-нибудь из бойцов. Как это понимать? Смотри, никого нет.
Так ли серьезны эти возгорания? Ты еще не понял? На этом корабле не осталось никого. Это невозможно, нас же 200 миллионов. Может, повелитель Цейтель нам все объяснит. Что? Обвиняешь меня в том, что не осталось никого? Да, именно так. Вы виновны в их смерти. Покажи еще. Да, командир, хватит. Сейчас не время для подобных дискуссий. Будь добр, покажи еще. Что я вижу? Вот он, летно-десантный состав 2-го, 3-го и 4-го флотов. Все мертвы. Теперь ты видишь, Юргенс, кто-то допустил ошибку в хваленой системе жизнеобеспечения. Верно, повелитель? Что за дерзкие обвинения? Повелитель Цейтель проектировал этот корабль, чтобы спасти наш народ. Однако не счел нужным усмотреть тот факт, что в проекте была серьезная недоработка. Нас же засыпал всевозможными обещаниями, таким образом вовлек обманным путем. Если это правда, нужно было искать другой способ. Мой народ, народ Годема, сегодня хочу рассказать о том, что найдено решение нашей страшной проблемы. Я спроектировал гигантский звездолет, который унесет нас из этой звездной системы, обреченной быть уничтоженной черной дырой. Скоро прекрасная природа Годема будет превращена в лед, когда погибнет наше светило. Но мы унесемся к звездам в поисках планеты, похожей на нашу, похожей атмосферой и гравитацией. Мы применим новейшие достижения науки для этой цели. Поиск будет нелегким, но все же мы найдем нашу планету и вместе трансформируем ее в наш новый уютный дом. Да, но мысль покинуть Годем на колониальном корабле была прекрасна. Так мы и сделали. В процессе поиска нового дома начали сказываться недостатки системы жизнеобеспечения. Вот почему повелитель приказал остановиться здесь и начать завоевание планеты Земля. И именно поэтому мы здесь воюем. Земля своей природой не подходит нам. Только для того, чтобы избежать разоблачения и скрыть правду, повелитель отправил нас на выполнение плана по якобы преобразованию Земли. А все это время народ Годема умирал из-за его преступной ошибки. Ты сошел с ума, Кеглер. Не верьте этим лживым словам. Тогда как объяснить эту трагическую картину, которую мы видим на экранах? Что это с инопланетянами? Они бездействуют. Подойти поближе, капитан. Подождем. Что-то должно произойти, я уверен. Невероятно. Я рисковал жизнью за людей Годема, а они уже давно мертвы.
Юргенс, куда ты? Я буду сражаться. Я солдат. Разрешите взять ваш корабль, командир. Но, Юрген, сражаться. Больше незачем сражаться. Я поклялся уничтожить этот ураган. Это безумие. Я понимаю, ужасно узнать, что народ Бодема погиб. Но теперь нужно задуматься о своей жизни. Моя жизнь положена на достижение поставленной цели. В сражениях с ураганом я потерял подводную лодку, весь экипаж и много всего другого. Я должен завершить начатое. Если ты так на это смотришь, бери мой корабль. Да, командир. Перевод и закадровый текст Добрынченко Игорь, Добрынченко Анна.